А вон и Горбачев. Вот он. Как вас много? Покажите. 100 лет идет. Приветствую. Здрасте. Здрасте. Привет, привет. Я себе чуть-чуть народ. Нас снимает скрытый камера. Привет. Привет. В этой группе не собираемся. Обниматься. Ты чё? Все обняли, а ты стороной хотел от меня сгинуть. А что стоим? Увиделись, поехали домой. Все, поехали. Так, ну что, дорогие друзья, всем привет! Мы на очередной рыбалочке. И мы с нашими друзьями сообщества на крючок. Вон они у нас все сзади. Вот, приехали на рыбалочку, ребята, на Сурморе. А вот оно и Сурморе. Сегодня мы собрались дружной компанией, где проведем замечательный день, порыбачим, пожарим шашлык, вот, сварим плов. Будет обязательно у нас плов. Ну, думаю, проведем замечательное время. Сейчас будет сбор и будем собираться, выдвигаться. Вот, сегодня у нас где-то плюсовая температура, +1. Вот. Так что, ребят, все замечательно. Сейчас посмотрим, будем спускаться. У нас спуск будет такой проблематичный. Вот, ребят. Не знаю, сейчас будем искать. И будем рыбачить. Ветерок у нас сегодня. Сегодня даже МЧС прислал 17 метров в секунду. Так что будем ставить палатку. Ну, в принципе, да. Все, поехали, друзья. Вон тропинка. Мы тут суточкой, вон. Пешком. 1,5 км, бля. Куда? Мы вот тут всегда ложим. Но ходим чуть-чуть. Нормально. Тут, короче, Сейчас все нормально. Реклама. Там он ножи собирает. Понял, а мы там не помним. Вот так, ребят, в таком режиме мы ездим на зимнюю рыбалку. Может, кто и думает, что это легко. Это реально тяжело. Вон там нас спуск ожидает. Так что я, возможно, где-нибудь брякнусь. Тихо, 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 тихо. Людь, третий ход. Ну так вот сейчас. Антон Горбачев, спасибо, что помог. Вот так вот он. Да я понял, с нами ты. Вот, ребята уже расположились. Здесь у нас будет лагерь. Так что будет круто. А я продолжаю спускаться. Чуть не упал уже. Я и дошел. Очень тяжело. Но ветерок здесь присутствует, да, уже все. Надуло. Стоят палатки. Много народу у нас. Достаточно много. Также рыбаки уже сидят вон в лодочке. Вот. А вот наш лагерь, где у нас будет готовиться еда и жариться шашлык. Так что, ребята, будем пробовать ловить. Надеюсь, что-нибудь поймаем. Че, Денис, сколько лед? Сколько примерно? Они тут... Что, оставляем? Вон, Антон, что скажет? Антон, сундук, вот. Не, отпускать или оставить? Да отпускай, отпускай. А что ты не делаешь? Просто по традиции первого отпускаем. Саша, они тут, если подойдут, это все, хоть угоди. Ты на блесну хочешь?
О, все, нет, есть. Сколько примерно? Глубина хорошая. Нас, ребят, удочку утащил у Андрея Быкова. Да нет, уж все, мы уж поймали ее. Да, ветер. Была? По губам, по зубам. Ты просто нагрешил, наверное, Леша. Да любой какой видишь, что-то бери. Вон, бери мой. Бери, бери. Ну, это сотка. Нормально? А то может 180 надо. Дениска поймал маленькую. Ну, с первой рыбки себя. У меня взял, Вот он. Рыба моей мечты. котлета. Вон и у Дениски тоже. Ерши. Он не кустошка. Диман одного поймал. Тут рядом. Так, у нас готов плов. Вот он. Нет его. Чего, все есть. Эх, вот это плов. Беречь плов. По одному. Слышишь? С кошки? Все, отлично. Как и планировали. А? Как и планировали, говорю. Да, у меня дома ты бегал. Кому-нибудь кошка нужна хорошая? Лохматая, правда. Лохматая кошка. Столько народа. Дерево сняли, как обезьян. Рома! Рома, не халтуй. Я не халтурю. А, из горла прям пьет. Нет, вот это Антошка брал тоже ложки, сейчас дам. А там в зеленый пакет нет уже в кино, все распаскали. Картошкой плов? Суп готов. А где мать? Также ребята готовят шашлычок. Атмосфера по кайфу. Все готовится. Так, главное не подсушить, главное не засушить. Главное. Так, как? На соль нормально. Покатеешь, Серег, как раз. Сколько надо? Вяжет, кто-то вяжет. Полно. Место, где мы рыбачим. Подними. Давай! Подожди, не тот ракурс. Команду. Я не сижу, да. А сейчас Сергей Н покажет, как правильно сушить сапоги в условиях полевого выхода. Жалко. Вот такой вот с утра выдавил. Через кольцо. Не понял. Вам не нагреешь, можно палатку ставить и парить. Ай? А чё ж нет? Смотри, какая. Мормышечка? Какая у тебя мормышка? Эй, хуйню. Прям хорошо. Ты видал, что? Чё? А, ну это твои друзья. Да, кто же еще? Для этого удовольствие его поймать. Ну да, согласен. Вон плотвичку, ребят, поймали, пушочек. Зеленые, блядь. Опа, привет. Тебе делают? Не понял? Тебе делают?
Дим, как его зовут, Дим? Шпуля? Шпуля? Шпуля или пуля, бля? Пуля! А, пуля? Да. Я думал, шпуля от катушки. Идем сюда, идем, Барбос. Иди сюда. Ну, пуля и шпуля, разница небольшая, но уж Барбос. Вот он, собачачек. Вот, ребятки, окунь попался. А, какой красавчик. Но не у нас. Но не у нас с тобой, согласен. Дай ему семечку на кот. Отстань. Вот, привет. А он, смотри, ловит и семечки бросает туда. Оп. Какой? Он цыган. Он сидит один, читает что-то. У него свои поговорки есть, насказы. Ветер с одной стороны подул, он одну поговорку. Ветер с другой, вторую. Оп, окуня поймал. Отлично. Покажи мормышку. Да, кстати, так посмотрим. Эх ты, что такое? Нифига себе. Смотри, с бусикой с этой. Ну, там, Короче, Макс могет. Вот, ребята, такие хорошие. Ветер вообще жесть. Просто дует очень жестко. Камера уже 2 раза замерзала. Оттуда уже народ ушел весь. Серег, смотри. Сейчас там он вылетит, птичка. Смотри, летит. Где он? Это Рома. Отлично. Поворот. Юлька едет вообще. Юлькин поворот, да? Юркин поворот там. Давай! Красава! Давай, Серег. Вдвоем. Давай. Вдвоем стой. Вот, задом. Блять, одного стыда. Ром, сейчас вдвоем стой, поедем. Саня, отходи, шибут. Вот он, профессионал. Да что ты. Уходи, там спортсмен едет. Вот он. Давай! Ты побил все рекорды! Санек! Как ты так мог? Все нормально. Живи снег. Да, Сергей! Почти! Рома тебя не победил, Ром! Тихо. Вот он, вот лист. Давай, вот он! В поворот вошел. Летит. Новый рекорд. И лыжами горными. Классно, далеко ходить. Он уже имеет стартовую сторону. Знаете, делает. Ёх ты. Это был салют! Денис, что делаешь? Мы там греем шашлык. Микроволновка? Олимпийские дембеля 80. Сейчас следующий опять? А Сань, Дуган, Давай, Серега, покажи класс. Ого!
Это феноменальный фильм. Я пешком А где? Второй где? летит. Летящей походкой. Только 24-е. Так, это что у нас? Рыба! Или как там? Рыба. Давай в карту. В карты. Давай в козла. Давай. Тихо. У кого тут бубень? Винь на кону. Что, играем? Козла, что ли? Давай в козла. Есть же маркер у того Какой машины? дурак там? Свару давай. 3 листа. Семерка. Заходи в чистую. 9. Девятка? Девятка. Червонная. Было! Ну чего? Пропускаешь очень много. Валет. Валет. Дама. Убей. Да. Король. Так, что надо? Быстрее зашел. Нет, блядь, что ты, блядь. Бита. Король. Все. Нечестно. Снимайте этого кренделя, что он делает? Сань, бери палатку, заебись. Это ракетоноситель Falcon 10. Андрюша, давай, братан. Все, он падает. Упал на колени. Он молится. Опа! Кубол сошелся. Все, собрал. Так, ну что, дорогие друзья, все, рыбалка наша подходит к концу. Решили собираться. Ой, очень тяжело, очень сильный ветер. У нас вот ребята еще, как говорится, дозавершают. Собираться. Сшибать ног просто вообще невозможно. Так что так, ребят. Маленько поймали, а побыли с друзьями, как говорится, все хорошо. Так что едем, собираемся домой. Так что всем спасибо, друзьям. Гостеприимство, что позвали. Вот, мы будем собираться. Сшибать с ног прям невозможно. Все, ребят, всем пока. Фу, тяжело. Все, домой, пока.